когда ты гадаешь, делаешь всякие такие вещи, то в твою жизнь звучат лжепророчества всякие, высвобождаются духи. И когда тебе плохие вещи наговаривают, потому что чаще всего, когда люди идут, гадают, что там происходит, там говорят плохие вещи. Ой, какие у тебя вещи случаются и со здоровьем, и в твоей жизни, и в твоей семье. Ой-ой-ой, что тебя дальше ждет? На самом деле на тебя высвобождают проклятие. И в духовном мире к этому проклятию высвобождаются черти, бесы, которые потом исполняют это проклятие. Потому что как Бог он создал этот мир? Высвобождается слово, да? и потом это слово оно исполняется. И поэтому что такое проклятие? Проклятие — это плохая клятва. И когда вы вместо того, чтобы прийти к Богу, потому что Бог говорит в своем слове в Библии, да, Он говорит, выбери благословение или проклятие. И когда человек, он благословение не выбирает, потому что от слова Божьего да, приходит просвещение от Бога и приходит благословение. Понимаете, да? А когда мы это отрицаем или идем, пытаемся найти ответ у халдеев, через это приходит, что проклятие они возвещают, и потом эти проклятия, они начинают исполняться. То есть плохая клятва. Поэтому вы сами себе подписываете приговор, еще платите за это деньги и проклинаете и себя, и своих детей, род, и семью. Поэтому берегитесь. Спасение, оно только у кого? У Господа. Поэтому Бог, Он говорил вообще в древности, побивать это все дело надо камнями. Это очень серьезно. И пророков, которые болтают и которые не отвечают за свои слова,